Всем привет! Сегодня сделаем распаковочку на электротрещочку и аккумулятор. Трещотка у нас моделька RV12 DniproM и аккумулятор BP125. Сейчас мы их откроем, Подивимся, что у нас есть достаем трещоточку. Коробочка у нас пусто. Так, подходили пассажиры, помешали трошки снять. Переходник с 3,8 на одну другу. Документация Документация так. так И сама трещоточка у нас Вот так Пройдет Поднимемся до Акума тоже макулатура и вот такие это вот аккумулятор на 4 ампера вот такие это вот аппаратик цикавый Зараз, спробуємо насадочку головки і подивимося, що воно відкрутить у нас. Так, головочку поставили. Зараз спробуємо болтик викрути. Так, крутить нормально. Крутый 45 ньютон, что у нас 4,5 килограмма, в принципе. Электрическая ударная трещотка. Техника интересная, хорошая.